Hello students and welcome to our English lesson on lockdown. Today we are going to talk about sport. So the topic is we like sport. Сегодня мы с вами поговорим о спорте. Тема урока мы любим спорт. And here are some objectives. We will make a list of sport games. We will learn new words, read a dialogue, and after that we will realize some exercises. Значит, сегодня мы с вами составим список спортивных игр, выучим пару новых слов, прочитаем диалог и выполним пару практических заданий. So let's begin. Look at the picture and name any sport games you know. Значит, посмотрите на эту картинку и назовите спортивные игры, которые вы знаете. Okay, you may say hockey, badminton, tennis, golf, soccer, basketball, football, volleyball. Okay, great. Let's go on. You have some words from sport vocabulary. Repeat after me, basketball. Basketball. Now let's consider the sentence. И давайте рассмотрим предложение, в котором есть слово basketball. I like basketball. Мне нравится баскетбол. I play for the school team on Sundays. Я играю в школьной команде по субботам. So, basketball, play basketball, school team. Football. Football. I play football and I love it. Я играю в футбол и я люблю это. We play football matches every week. Мы играем в футбольные матчи каждую неделю. Football matches. Футбольные матчи. Tennis. Tennis. I like tennis, but I don't play it in winter when it is cold and wet. Мне нравится теннис, но я не играю, don't play. Я не играю зимой, когда холодно и влажно. Chess. Chess. My favorite sport is chess. Мой любимый вид спорта это шахматы. Favorite, любимый. I play chess at home and at school. Я играю в шахматы дома и в школе. Play chess. Figure skating. Figure skating. She practices figure skating. Она занимается фигурным катанием. She wins competitions. Она побеждает в соревнованиях. Competitions. Соревнования. Swimming. Swimming. I like swimming. I take swimming lessons 3 times a week. Мне нравится плавание. Я беру уроки плавания 3 раза в неделю. Take swimming lessons. All these activities may be cool. Все эти, вся эта деятельность, да, могут быть крутыми. Fun, boring, difficult or easy. Once again, cool, fun, difficult, boring, easy. Now let's read the dialogue. Do you like sport? Повторяем за мной. Do you like sport? Yes, it's fun. I like football and tennis. We often play different sport games after school. It's cool. We have competitions and we like to win. Sometimes it's difficult. Sport is not easy, but it helps us be strong and healthy. Окей, great. Теперь давайте разберем. Любишь ли ты спорт? Do you like sport? Yes, it's fun. Да, это забавно. I like football and tennis. Здесь понятно, да? Люблю футбол и теннис.
We often play different sport games after school. Совершенно верно вы думаете. Мы часто играем в разные спортивные игры after school, после школы. It's cool. Это круто. We have competitions. У нас есть соревнования. And we like to win. И мы любим побеждать. Sometimes it's difficult. Иногда это difficult. Сложно. Sport is not easy. Спорт не легкое дело. But it helps us be strong and healthy. Но он помогает нам быть strong, сильными, healthy, здоровыми. Я вам подчеркнула ключевые слова, которые нужно запомнить. Еще раз их и проговорим. Football, tennis, fun, cool, easy, легко и not easy, нелегко. Strong, healthy, competitions, win, difficult, great. And now let's practice. Task 1. You have exercise 4 from your workbook. У вас упражнение из вашей печатной тетрадки, страница 53, номер 4. Целевая установка задания – заполнить пробелы, fill in the gaps with these words, с этими словами. Для того, чтобы это успешно сделать, я вам помогу. Значит, поставьте на паузу видео и пройдите по ссылке, которая у вас прикреплена под видео. Она вас приведет вот к такому упражнению. Вы расставите, заполните ячейки вот этими словами. А потом вернетесь и посмотрите дальше. И второе задание. Упражнения 5 и 6 со страницы 53. Что здесь нужно сделать? Вы должны отрицать, то есть не соглашаться с заявлениями из этого номера. Например, Tina likes playing chess. Тине нравится играть в шахматы. Вы должны сказать, Тине не нравится играть в шахматы. То есть вы должны обратить глагол likes в отрицательную форму. Ну, напишите вы вот так. Tina doesn't like playing chess. Doesn't like. Не нравится. А обратите внимание на четвертое предложение. Tina doesn't win in competitions. То есть предложение уже в отрицательной форме. Тине не нравится выигрывать в соревнованиях. Вы должны написать, что ей напротив нравится, то есть не doesn't win, а wins. Обратите внимание, глагол win, побеждать, получает в третьем лице букву S. Tina wins in competitions. И задание 6. Значит, в принципе, оно индивидуально будет и разное у всех, потому что ну, каждый находит вот эти вот activities, по-своему их оценивает. Например, для кого-то writing exercises, писать упражнения, это может быть cool, а для кого-то это может быть boring, да, скучно или difficult. So it depends on you. Все зависит от вас. Для кого-то playing chess может быть fun, а для другого человека может быть easy или cool. То есть здесь уже выбираете вот эти слова по вашему усмотрению. Я думаю, все было ясно. That's all for today. The lesson is over and bye-bye.